Всем привет! Сегодня будет необычное видео. Начну немного с шаманских обрядов и непонятных рассказов, потом немножко поясню. Хочу продемонстрировать, как звучит, какой звук имеет 200-летнее дерево, в частности дуб. Сейчас продемонстрирую, а потом поясню, что это и как. Ой, получается. Ой, устала. Еще постучи. Ну, шапка развязалась, чешу. Да? Годится. А ну давай, Еще постучи. забахай, Папа снимает, постучи. забахай концерт. Давай. Ой. Итак, теперь немного поясню. Недалеко от меня разбирали такую себе шевченківську хату. Сейчас вставлю пару фотографий ее, какая она была. Я не ошибусь, если скажу, что она была построена, если не до революции, то, наверное, в первую пятилетку советской власти точно. Это саманный домик на 2 хозяина. Ну, потом в дальнейшем в нем жило 3 семьи, так сказать, жило. То есть 3-квартирный домик, чисто саманный. Наверное, стены были в 1,5 саманины толщиной. Снаружи была просто легкая глиняная штукатурка и побелка известью. Внутри, ну, там, кто как мог облагораживал, там, штукатурил, обои клеил и так далее. Крыта она была, сколько я помню, железом. Возможно, раньше, когда меня еще не было, она была крыта или соломой, или чем-то другим. Но при мне она была покрыта железом. Вот. Но больше всего меня заинтересовало ее окна. Даже не сколько окна, сколько я присмотрелся в утке. Ну, то есть оконный блок, какой он был сделан. Маленькая предыстория. Этот дом уже стоит заброшенный несколько лет. Он сменил одного другого там хозяина. Но сейчас там начались ремонтные работы. Даже не ремонтные, а демонтаж всего этого. То есть там очистится весь участок, очистится все здание и будет новая постройка совершенно. То есть это хата шевченківська, так сказать, исчезнет с лица земли. Ну, я успел ее сфотографировать, и из нее я извлек вот эти вот уцелевшие оконные блоки. Меня они привлекли тем, что они дубовые. Дуб очень мощный, сухой, так как оно было в самане, в стене из самана, то он очень сухой. Никакого намокания не было, только нижняя часть оконного блока сгнили. Ну, подоконник, нижняя вот эта часть, нижний брус. Вертикальные стойки и верхняя горизонтальная перемычка, вот эта вот она одна, они идеально сухие. Несмотря на то, что стоял он с выбитыми окнами очень много. Вот. Окна здесь размерами, сама вот оконная рама примерно 63 на 103. Ну а в утке оконный блок имеет чуть больший размер. Вот. Что меня привлекло, это то, что сделано, повторюсь, из дуба выдержанного. И его толщина позволяет сделать мне предположение, что этому дереву минимум лет 150 на нынешний момент, а то и все 200. То есть вот самую большую. Они все разного размера, сразу говорю. Ни одного там нет похожего друг на друга. То есть форма одинаковая, конечно.
Вот, ну, то есть выборки четверти под рамы оконные, выборки под вот эти шипы. И в вертикали, в верхней горизонтальной арке выборки под эти же вертикальные стойки. Вот, ну а вся толщина разная, то есть от вполне себе таких современных толщиной 70 миллиметров, шириной 180, до вот таких вот монстров толщиной 110 миллиметров, то есть 11 сантиметров на 17 на 170. Масса специально взвесил несколько штук, колеблется масса вот этой горизонтальной стойки от 11,5 до 15 килограмм одной. То есть это весит 8. Арка весит 8 килограмм, 8 с лишним даже килограмм. Это без гвоздей. Гвозди я уже отсюда убрал. Ведь накопилось за всю их долгую жизнь огромное количество гвоздей, как старых, так и более современных. Пару миллиметров краски, шпаклевки. Но даже не учитывая эту шпаклевку, вес огромный. То есть если взять в среднем, пусть 14 килограмм одна горизонтальная, 14 одна вертикальная, 14 килограмм, то есть 28 вертикальные стойки килограмм и 8,8, 16 горизонтальные, то есть 16 и 28 это 44 килограмма весит оконный блок без рамы, то есть только рамка оконного блока под 50 килограмм весит. И это вот как бы лишнее доказательство, что лес строевой и промышленный, и леса как лесонасаждения были вполне себе даже в нашей не совсем лесистой местности. То некоторые там альтернативщики рассказывают, где делись леса, и почему их нет, и так далее, и так далее. Вот, в связи с массовой постройкой строений, домохозяйств, весь лес пошел на бытовое строительство. Не, шучу, конечно, не весь. Конечно, не весь. Но если даже в обычной рядовой саманной хате оконные блоки делали из вот такого дуба, который простоял без малого там 100 лет, это хата, и плюс само же дерево еще росло лет, наверное, 70-80, то, извините, леса было достаточно. Ну, я просто их выложил, вот сколько смог извлечь из этой старой хаты, развалившейся и разваливающейся. Извлечь эти блоки, выбрал более-менее целые, потому что нижние сгнили полностью. А вот верхние, на удивление, удалось извлечь только одну, потому что остальные очень крепко держатся в стене. И я думаю, я боюсь, если я извлеку, то может стена сверху рухнуть. То есть они играют роль перемычек. То есть оконные блоки и перемычка в одном лице, так сказать. Еще меня поразило, все доски, все брусы струганные. Ни одной ни шершавинки, ничего нет. И интересный способ крепления, то есть везде вот выборки. Во-первых, верхняя часть идет маленькой аркой, то есть с изгибом, как мы видим. Ну и окно, оконная рама тоже имеет вверху изгиб, то есть арочная конструкция окон. И плюс крепление с вертикальными стойками, вот такие вот ласточкины хвосты выбраны. И тоже здесь дерево почти как отполировано. Ни заусенца, ничего. То есть, если это строгали топором, то... Вернее, не похоже, что это строгали топором. То есть, явно тут доводка очень хорошая идет. Гладкое дерево, даже по стечении этих многих-многих десятков лет. Ну, не похоже, что их строгали топором, потому что очень гладкая поверхность этих ласточкиных хвостов. И... по стечении даже многих-многих десятков лет эксплуатации, просто жизни даже этих оконных блоков, они выглядят очень хорошо и массивно. Да, некоторые из них уже имеют следы повреждений, то есть и трухлявость, и вредители всякие поточили, но так как, повторюсь, оно
было в саманной глиняной стене и плюс еще известковая побелка, то это своеобразный консервант, который предохранил довольно неплохо эти брусы. И вот я их извлек, принес, хочу их немножко зашкурить, убрал все гвозди и думаю какую-то сделать поделку, что ли. Вернее, какие-то сделать поделки из них. Возможно, шкатулки, возможно, распустить на какие-то бруски. Но только чем пилить дуб толщиной в 11 сантиметров, у меня пока таких инструментов нет. Понятно, что уже ничего хорошего, больших досок с них не получится, но на какие-то маленькие поделки, банально даже на ручку ножа, это можно все пустить. Ну и плюс еще решил попробовать, как он звучит. То есть соорудил такой примитивный ксилофон. Положил их на бруски и постучал деревянным молотком. Вот сейчас продемонстрирую. В камере плохой микрофон, он сильно не передает это, но звук довольно-таки сочный, яркий. Одно только бревнышко из этих всех глухое, хотя оно вроде не совсем и трухлявое, но дает глухой звук. Остальные все звонкие, очень звонкое, такой звонкий звук дают. И разный, потому что разная толщина, разное их состояние, разная их длина, хоть чуть-чуть, но есть какие-то колебания. Поэтому тона все разные. Надеюсь, кому-то будет интересно. Всем пока. Пожалуйста. Пожалуйста. Ну, давай его. Давай его. Ну, почти. Давай. Ну, же ж легенький. Вот у тебя легенький. О, какая звонкая.